От собравшихся в этом зале зависит очень многое. Их задача не просто научить и делиться знаниями. Они воспитывают, раскрывают творческий научный потенциал, поддерживают и вдохновляют своими примерами. Сегодня в День учителя педагоги слышат сотни спасибо в свой адрес. В этом году День учителя проходит в год педагога и наставника. Их труд действительно невозможно переоценить. И только став взрослыми, мы понимаем, какую важную роль в нашей жизни играет педагог. В зале как молодые учителя, так и ветераны в своей профессиональной деятельности. Теплые слова благодарности, стихи и песни звучат именно для них, для людей, которые всю жизнь посвящают знаниям. Дарите женщинам цветы, дарите женщинам улыбки. С важным праздником собравшихся в зале педагогов поздравляет глава Ингушетии. Махмуд Али Калиматов помнит и любит всех своих учителей, не упускает момент сказать еще раз спасибо за подаренные знания. Он отметил важность труда педагогов, подчеркнул их неоценимый вклад в воспитание подрастающего поколения. Учитель – это не то, что вот звучит гордо, а это то, что человек, начиная с малого возраста, оканчивая школу, идет в жизнь, большую жизнь, и вы ее даете, знания даете, но кроме того, еще даете и наполняете их душу. Душа, воспитание. У нас около 90 тысяч учащихся, более 8 тысяч учителей. Представляете, какая армия? И они, учителя, они как раз делают свою работу, чтобы этот человек сформировался. Большое внимание уделяет президент Российской Федерации знаниям. Я не буду перечислять, вы сами знаете, сколько у нас новых школ, красивых, удобных, а детских садов сколько. Их тоже у нас достаточно, да? Вспомните, в каких селах у нас открыты школы, где никогда их не было. Никогда не было детского сада. Представляете, новые, современные школы, детские сады. Кроме того, очень важно, что для наших, я всегда говорю, для наших сестер, снов, мам, это работа. Это важно. Поэтому сегодня поздравляю вас с Днем Учителя, год педагога. Профессия настолько важна сегодня. И знаете, я понимаю, у нас там материальная составляющая не такая, какой бы мы хотели. Сегодня, я вам скажу, в этих условиях, когда мы живем, очень важно понимать, с каждым годом это будет улучшаться, увеличиваться и вознаграждаться ваш труд. Он очень серьезный, он очень ответственный. Это надо заложить в человеке честность, порядочность, ответственность перед семьей своей, братом, мамой, отцом, перед Родиной, перед Россией. Я хотел бы ветеранов поприветствовать. Но я, знаете, ветеранов слово как-то не то, по-моему. Я так думал, как вот золотой фонд. Давайте так будем говорить. Золотой фонд нашей доброй армии учителей. Это золотой фонд. Баркал Халчан. Вот я думаю, что вот то, что вы в тех годах заложили, сегодня, наверное, у вас директора школы, ваши ученицы, наверное, одаренные где-то у кого-то получилось. Кто-то мамой стал хорошей, воспитывает детей, неважно. Следующий, вот у меня поклон к вам, мяш могу шалча, да, лорду лучу мучама. Поэтому с праздником. Хотел бы, чтобы у вас все получалось в этой жизни. Главное, берегите себя. Всем отличившимся в своей профессии глава Ингушетии Махмуд Али Калиматов вручает государственные награды, почетные грамоты, благодарности и высокие знания. Это еще один стимул не сбавлять темп и продолжать работу на благо республики.
Больше полвека. Вот такой огромный стаж работы у Лидии Кориговой. Сколько учащихся она выпустила за эти годы, невозможно сосчитать. Но одно известно точно. Каждый из них забрал с собой знания, любовь и заботу, подаренные учителем за эти годы. Работаю уже 52 года. 52 года. И начинала работу свою со старшей пионерской вожатой. Работала в 6-й школе, Малковецкой 6-й школе. Ну, тогда у нас школа была правофланговая, занимала 2-е место в Чечен-Ингушетии. Вот, была делегатом первого всесоюзного слета пионерских вожатых в Москве. Это было в 1976 году. Главное в своей работе – любить детей и вот, любить эту работу. Вот я так считаю, потому что если неохота идешь на работу, то результата не бывает. Да, устаем, да, трудно, но через все это надо, чтобы были итоги хорошие, надо работать. Высокое звание заслуженный учитель Ингушетии получает педагог начальных классов и по совместительству директор первой школы селения Нестеровское Айшат Мархиева. Вот уже 15 лет она воспитывает подрастающее поколение. В год педагога и наставника сегодня мне хочется поздравить своих коллег с таким замечательным днем. Желаю всем мира, добра и процветания. Почетную грамоту главы Ингушетии получает учитель родного языка и литературы Елизавета Каштоева. Главным в своей профессии считает стремление всегда учиться новому и никогда не уставать делиться знаниями с детьми. سبقت تخنر شتخ طول ما نقص ونص يجيش رخوي بولش سنخيط حنا عشتاردين وانو تارس خست يتر كيف ترسونا تخنر السيم اشت بتشحو الآخر خيط. Впереди еще много теплых слов и благодарностей. Никогда не поздно сказать спасибо учителям, которые каждый день своим трудолюбием воспитывают наших детей. Рина Сычуева, Хамзат Халухоев. Новости 24.